Константин Симонов. Смерть друга. Неправда, друг не умирает, лишь рядом быть перестает. Он кровь с тобой не разделяет и сляги с твоей не пьет. В землянке, занесенную метелью, за столем не поет с тобой. И рядом под одной шинелью не спит у печки жестяной. Но все, что между вами было, все, что за вами следом шло, с его останками в могилу улечься вместе не смогло. Упрямство, гнев его, терпение, ты все себе в наследство взял. Двойного слуха ты и зрения пожизненным владельцем стал. Любовь мы завещаем женам, воспоминания сыновьям, но по земле войной сожженной идти завещанное друзьям. Никто еще не знает средства от неожиданных смертей. Ты тяжелее груз, наследство, все уже круг твоих друзей. Взвали тот груз себе на плечи, не оставляя ничего. Огню, штыку, врагу навстречу, неси его, неси его. Когда же ты нести не сможешь, то знай, что голову сложив, его всегда ты переложишь на плечи тех, кто будет жив. И кто-то, кто тебя не видел, из третьих рук твоих возьмет, за мертвых мстят и, ненавидя, его к победе принесет.